Селевые потоки в результате обильных осадков в предгорных и горных районах разбушевались в Джалабадской, Ошской, Баткенской и Иссык-Кульской областях. Особо тяжелая ситуация зафиксирована в Джалабадской области. В ночь с 12 на 13 июля в Аксайском районе сильный селевой поток унес жизни 8 человек, из которых 6 несовершеннолетние. К поисковым работам были привлечены 20 спасателей из МЧС, 6 спасателей из Аксайского района, 7 сотрудников милиции и 40 местных жителей. А именно 2 женщин, 3 девушек и 3 мальчиков. В результате у нас уже погибли 8 наших граждан. В результате поисково-спасательных работ были найдены тела 6 погибших. На данный момент идет поисковая работа 2 тел. Это мальчик 2016 года рождения и девочка 2018 года рождения. Ситуация в Джалабадской области находится под личным контролем президента. Глава государства распорядился в срочном порядке ликвидировать последствия стихии. Кабинетом министров поручено местным органам власти определить количество пострадавших и размеры ущерба. Рассматривается вопрос о выдаче компенсаций. Также председателем Кабинета министров Кыргызской республики Улукбеком Самидиновичем принято решение о выделении компенсации из резервного фонда председателя Кабинета министров. В настоящее время дано поручение органам местной власти определить ущерб, определить размеры и лиц, подлежащих выплате компенсации. По мере внесения размера ущерба, перечня лиц пострадавших и размера выплаты компенсации будет принято решение о их выплате, и они будут осуществлены своевременно и установленные сроки. В данное время в Аксайский район для восстановления жилых и социальных объектов подтянуты все силы и средства. Во всех областях, подвергнутых природной стихии, сформированы специальные комиссии. На сегодняшний день во всех регионах работают инженерные техники. Везде были созданы специальные комиссии по чрезвычайной ситуации, где определяют масштабы ущерба и, кроме того, какие средства необходимы для восстановительных работ. Я считаю, что в ближайшие 3-4 дня мы подведем итоги, насколько нанесен ущерб в результате ливневых дождей. Отмечено также о необходимости принятия мер по ликвидации чрезвычайной ситуации в Баткенской области и Джунгальском районе. МЧС поручено перейти на усиленный режим работы и при необходимости привлечь дополнительные силы и средства. Улан Касенов, Азамат Кадыр Токтоев, Ала-Тоо 24.